Господин Порошенко, значительная часть его бизнеса в России он производит у нас конфеты и карамель, которые многие здесь, наверное, пробовали, даже не зная, что хозяином, хозяин этого предприятия является господин Порошенко. Президент, что сразу после обрания я продам весь. Ну и брехун. Дед мой брехун, а ты его перепрехал. 14. Что им делать? Мы повернем курсы. Повернем курс, как минимум, до экономичного грунтового. курс не мая, а будущее стала страной с самой высокой инфляцией в мире. Об этом пишет американская газета «Вашингтон-Пост». Уровень инфляции в стране достиг 272% и продолжает расти. Поэтому показатели Украина обогнала, к примеру, Венесуэлу, Судан и Малайзию. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет тысячу гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на один миллион гривен. 20, запиши. двадцять шестова має від воїнів на сході. Вони зараз згадують ваші слова, там де ви говорили перед виборами, що солдат має отримувати тисячу гривень в день. Зараз вони воюють за 5 тисяч і питаються, дійсно питаються, чи правильно вони вас зрозуміли, що ви мали на увазі? І яка зараз на вашу думку адекватна зарплата для солдата на сході? Дякую. Адекватна зарплата на сході Має бути велика. Я наголошую, що зарплата мала бути для тих, хто знаходиться безпосередньо в бою і мала нараховуватися за кожен день перебування в бою, а не в АТО. Це різні підходи. Бальшою вам спасибо за зарплату 1300 гривень за два місяці. Желаю вам всього того, що я від тех же моїх братів і сестер, які живуть з Кива здесь. а там отсюда. Поверьте мне, мне стыдно. Вы меня слышите? Задумайтесь, потому что мы можем повернуть колонну на вас. Аминь. Сказать, что ты еще меня обвинил. Христа на тебе нет. Сука, православный. Сука, православный. Я виноват в том, что людей 70 было. Я виноват, что 70 билетов было, ты вот этому человеку скажи! Я виноват, что с трибуны... Я с трибуны кричал, блядь, люди, блядь, смелите с брови! Я лично с трибуны кричал, чтобы ни одного человека не допустить убийства! Я в рот раскрывают, и еще, блядь, это так говоришь. Нет, ну, послушай. Ну, ну, Я не хочу кричать. Я тебе говорю, сейчас погиб человек. Вместо того, чтобы помолиться о его покаянии души. Фінансових. Ані радників, ані. Кошельков, як будет у нас. Помічники, кошельок, як будет. Гаманець, гаманець. Але гаманці. О. Fala, fazer...